Имеем газельку ДВС Cummins ESF. Троит, пердит, чихает. Будем посмотреть. Это, я так понимаю, целевой расход автомобиля. А на приборке тоже весело. Неисправен. 165 тысяч на машине. Развернули инсайт, потому что такие запущенные случаи, когда троит, пердит, чихает, я предпочитаю смотреть родной программой, а не всякими сканматиками, лаунчами, если есть такая возможность. Одним из существеннейших плюсов инсайта является создание образа блока управления двигателем. То есть этот образ мы потом в любое свободное время можем к нему подключиться и вспомнить, что с ним было. Сейчас здесь быстрый канал связи 1939, поэтому он быстро отдуплился. Обычно на какой-нибудь Америке этот процесс занимает минут 5. Ошибки. Так, положение двигателя, рассогласование сигналов, распредвал, коленвал. Так, цепь питания датчиков номер 4, низкий вольтаж. Цепь питания датчиков номер 5, низкий вольтаж или замыкание. Потеря питания со включенным зажиганием. Это у нас провода питания на блок управления двигателем. Так, развернутые снапшоты есть? Есть. Это очень хорошо. Это очень крутая фишка. Сохраняем это все в отчет. Ctrl Print. Печать. Потому что вот преимущество инсайта. Текущее время со включенным зажиганием 9860, 30 минут 56 секунд, да? И моточасы, которые чуть ниже, естественно. Ошибка по согласованию датчиков. Допустим, коленвал, распредвал. Mechanical system not responding or out of adjustment. То есть мозги увидели больше там 3 или 5 градусов между этими датчиками. Разность сигналов. Когда это было? Здесь фиксируются данные по тому же времени ИСМ, то есть со включенным зажиганием. Последний раз, last time, it was 9688.51, 9860, ну 200 часов назад почти. Так, барометрическое давление, напряжение батарейки, температура, это был прогретый мотор. Моточасы 9435, текущие 627. Ну, тоже относительно давненько. Так, это у нас было в состоянии прокрутки двигателя, crank state, data link torque rate, и ограничение крутящего момента было во время этого. Так, что еще? Engine speed 276. Угу. То есть его что, заглушили и заводили, когда это было зафиксировано, прогретый. Далее. А вот свежайшие ошибки. Цепь напряжения питания датчиков. Если 2 раза клацнуть по этой ошибке, то надо выбрать модель двигателя. И программа дает сразу. Нет, не дает. Please use the Cummins Insight Update to install this file. Некоторые хелпы не отображаются. Ну-ка, еще раз, если... не хотит. Ну ладно, не суть важно. Сейчас эта ошибка имеет неактивный статус. Посмотрим. Потом мы в дереве ошибок вот так вот зайдем и по любому ESF посмотрим файл trace index.
Слева тут предметный указатель, так сказать. И можно будет глянуть, по какой цепи каких датчиков ошибка. Это у нас было на заглушенном двигателе. Engine stopped. Следующая ошибка 5-вольтовка. Это было тоже на заглушенном. Тоже на заглушенном. Сбрасываем ошибки, заводим, смотрим, что появится вновь. Ошибки сброшены. Я попробовал покрутить пару раз. Он поймал ошибку по низкому давлению в рампе. Пока что данные годные, но ниже нормального уровня. Так. Ну-ка мы посмотрим. Посмотрим это в виде графика. Так, выбрал я красненький, это у нас скомандованное давление, синенький измеренное фактически. Плюс мне помогают, там подкачивают вручную. Пробую. Шесть, 50, 40. 40 бар больше не берет. Эфирчика есть немного? Есть. Тащи. Так. Давление в рампе у нас развивалось максимум 40 бар, а ему для запуска нужно 100. Да, давай крутим. Сейчас с эфиром. По-моему, аккумулятор goodbye. Уже советчики подошли. Не, уже отбивает аккумулятор, надо зарядное. Портативная пускозарядная, да? Берет ток? Угу. На старт. Ты на старт сразу? О, тогда я на ключ. Так, смотрим давление, сцепление. В принципе, давление топлива заданное, измеренное соответствует. Но что-то его колышет не по-детски. О! Д. Приступаем к тестам. Короче, двигатель колышется нехило так. Ошибки по согласованию коленвала-распредвал не было. Приступаем к тестам. Ёперный театр. Тут бы попасть в надписи. Cylinder cutout. Старт. Первый выключил, 0 реакции. Второй. Есть реакция, еще сильнее заколошматила. Ой, блин. Вибростенд. А вот он, источник стука, похоже. Да, третий цилиндр. Источник стука и дыма. Вот я его включу сейчас, газану. Скорее всего, самая вероятная причина — микрогидроудары из-за льющей форсунки. Она льет как в обратку, так и в цилиндр. Дым на улице едкий, вонючий. Так, ладно, третий возвращаем в строй. Вот он пошел. Так. Четвертый. Есть реакция.
Ой, блин. На первом. На первом тишина, как будто он вообще не работает. А на третьем стук. Дым сейчас прошел. Да, меньше стало. Гораздо меньше. Третий цилиндр, форсунка, скорее всего. Такие пирожки с котятками. Так. А вот сейчас на фоне выключенного третьего первый реагирует. Можно поиздеваться вообще на одном цилиндре его оставить, как грузовик. Но я этого делать не буду. Потому что это движочек маленький, нежненький. Вот третий цилиндр вернул строй. Сейчас покажу, что там с дымом. Во-первых, вот как он работает. Тут мне подсказали, что глушак дырявый, и смотреть надо вот тут. Да. Выключил третий цилиндр. Еще раз смотрим. Еще раз погазуешь? Ну, практически норма. То есть дым, источник дыма, третий цилиндр. И стука. В любом случае тут все форсунки снимать и проверять, потому что система Common Rail работает по принципу, где тонко, там и рвется. На всякий случай я выбрал параметры синхронизации, открыл их, посмотреть. Обороты 750 в среднем. Все синхронизации в норме. Вот такой тут бокс у ребят. Машинка заезжает на ремонт. Снимать форсунки. Вот что значит корпоративная эксплуатация. Воздушный фильтр. Ну, почти новый, что можно ставить. Продуть и поставить. Продуть, поставить, да. Остальное примерно в таком же состоянии, наверное, будет.